добрейшего утра. Сегодняшний день нас встречает печатью белого галактического ветра. Меня одного приводят в восторг такие эпичные словосочетания. Белый галактический ветер, ваймы. Я гармонизирую, чтобы передавать, моделируя дыхание. Я опечатываю ввод духа галактическим тоном целостности. Я ведом могуществом смерти. Пусть последняя фраза вас не пугает. Смерть – это воистину могущественная сила, и она также естественна и неотъемлема, как и жизнь. Тон номер 8 у нас сегодня, и 8-й тон обозначает галактический тон целостности. Вчера мы настраивали наши тела, и проложив канал этой настройки, мы обрели целостность. Это гармонизация наших действий с тем, что для нас является олицетворением высшей истины. Целостность позволяет нам притягивать в нашу жизнь только положительные аспекты. Этот тон раскрывает нам, как моделировать целостность наших реалий, чтобы делиться этим видением с другими людьми. Для чего это? Для того, чтобы другие люди тоже могли взглянуть на этот мир, исходя из максимального своего проявления. Печать белого ветра сегодня, сторона света – это север, сердечная чакра. Именно она ответственна за гармонию, ибо гармония – это чистая любовь. Средний палец правой руки – это точка входа энергии. Вчера был указательный, сегодня средний. Коммуникация и связь, дыхание и дух. Получай и выражай энергии духа и связности. Держи фокус на присутствии духа в каждом твоем действии. Будь созвучен со своим естественным вдохновением. Созвучен. Движение духа – это всемогущее дыхание самого бытия, объединяющее все сущее. Фаза Луны сегодня первая четверть, и сегодня все дыхательные практики принесут наибольший эффект, будут максимально эффективными. Поэтому дышите, как рекомендацию могу вам дать практику Вима Хофа. Собственно, мистер Мориарти делает прекрасную практику дыхалки. Дышите, управляйте своей реальностью, притягивайте только позитив. Хорошего дня!